Здравия всем слушателям, подписчикам моего канала. В этом видео предлагаю вспомнить всю силу воды, потому что еще Луи Пастер говорил, что человек выпивает 90% своих болезней, но большинство не знает и сегодня, в чем же сила живой воды. И многие даже не представляют, по каким трубам поступает эта вода, которую они используют каждый день. И, соответственно, подобные же ситуации происходят и внутри организма самого человека. Поэтому ведическая мудрость гласит, если вы питаетесь правильно, то лекарства вам не нужны. Если вы питаетесь неправильно, то лекарства вам не помогут. И это совершенно верно, потому что корень слова питания – это слово пить. Соответственно, в начале всего лежит именно сила воды. Ее надо знать, применять. И тогда это поможет вам и не болеть, и продлить свою жизнь столько, сколько вам нужно. И если перефразировать Толстого, то сила зла держится на невежестве народа, и оно знает этого, поэтому всегда будет бороться против просвещения. Пора нам это понять и заняться просвещением, потому что использовать силу воды просто, дешево, доступно. Так как большинство об этом не знает, то продолжают болеть и рано умирать, просто не понимая природные процессы. Вы скажете, а в чем же проблема? А проблема в том, что вода, соответственно, соединяется с почвой, с землей. И в этой почве не только полезные минеральные соли, которые нам нужны жизненно, но и глина, песок, железо. И все это, соответственно, ни в каких химических процессах организма нашего не участвует. И оно просто забивает не только водопроводные трубы, но и наш с вами организм. Поэтому нужно знать все тонкости, с чего начинается вода, чтобы правильно это применять. Потому что по международному стандарту идеальная питьевая вода должна содержать от 5 до 50 ppm. То есть это международный стандарт чистой воды. И фактически ему соответствует дистиллированная вода. При том, что если вода содержит от 50 до 180 ppm, да, пить ее можно, но уже она на пределе допустимых норм. Потому что выше уже до 300 это супер предельно допустимая норма с очень высоким содержанием примесей, либо искусственно минерализованная вода, но она уже нежелательно ее использовать ни для приготовления пищи, ни для ежедневного потребления, при том, что если то, что в ней растворено, это как раз глина и песок. Все, что 300 и более по этой шкале, это смертельно опасная доза. Она непригодна для питья, непригодна для приготовления пищи. А 500 плюс это супер опасная вода. Что же происходит в наших городах? То есть, если взять этот ТДС-метр и провести измерения в больших городах, то мы получим примерно плюс 400. То есть, из водопровода идет глина, песок, железо. То есть, все, что нам не нужно для нашей ежедневной деятельности, для здоровья. Все это нас забивает, потом начинаются камни в почках, начинаются ломаться кости и суставы, потому что это очень сильные абразивы. Если вы думаете, что уедете в деревню, и там будет точно уже чистая вода, спешу вас расстроить, так как в деревне берут воду из первого водоносного слоя, максимум из второго, то там вода еще хуже. То есть первый водоносный слой, вот это как раз измерение из деревни. То есть под 700 ppm. То есть она не просто непригодная, она опасная для жизни. Второй водоносный слой содержит примерно 400. То есть примерно как в городах. А что же делать? Проводить дистилляцию воды, либо покупать дистиллированную воду. Об этом можно понять по вашему чайнику. То есть если накипь в чайнике есть, соответственно, эту воду уже нельзя использовать ни для питья, ни для приготовления питания, чаев каких-то, напитков. То есть она непригодна, ее надо очищать. А какие ваши доказательства, что именно очищенная чистая вода нужна нам для здоровья? Пожалуйста, слева видео от Аннет Ларкинс. Дата ее рождения 13 января 1942 года. То есть на этом видео она была в возрасте 82 лет. Все ссылки в описании, переходите, посмотрите. То есть она выглядит примерно на 40, но по документам ей 82. Кто-то скажет, классная генетика, спешу вас расстроить. Ее вся материнская линия болела и рано умирала. То есть нет никакой супергенетики. И Аннет просто признается, что ее мощь вот этот вот дистиллятор, который она всем показывает.
И что она говорит? Что, ребята, я уже более 40 лет пью эту воду, использую ее для приготовления питания, и у меня остается прекрасная упругая кожа. Вот она проводит эти эксперименты, показывает, что никаких примесей нет, но... А что же она отвечает критикам? Потому что появляется большое количество критиков, которые говорят, ребята, ну это же вредно, но это вообще-то стандарт идеальной питьевой воды. А для критиков он это объясняет, что если вы считаете, что вместе с драгоценной глиной и песком вы потеряете что-то полезное для организма, то просто внесите это с питанием. Вот и все. Вот и весь секрет. Вы считаете, что теряете не только глину и песок, но какие-то полезные минералы, какие-то полезные соли, еще что-то. Ну вы же едите и добавляете это в питание, если вы этого как-то боитесь. Вот и весь секрет. Поэтому ничего удивительного, что пароварка, это устройство, которое тоже, по моему мнению, должно быть у каждого. У меня она есть. Слева как бы отдельно стоящая, справа та, что используется, например, на разных типах плит. Она работает исключительно на дистиллированной воде. Потому что если бы это была обычная вода из-под крана, вы бы не ели не просто чистую еду, но еще глину и песок. Это было бы очень неприятно, потому что все пароварки, которые используются для приготовления пищи, они работают на дистиллированной воде. И пища получается вкусная, без канцерогенов, там нет никаких трансжиров, которые вы используете ежедневно. А трансжиры, канцерогены, канцер это рак. Это супер природное здоровое питание, приготовленное на пару. Вот и весь секрет. И поэтому, когда вам говорят, что ну это старость, нет, это дряхлость. То есть, когда мы рождаемся, у нас до 90% жидкости, в зрелом возрасте жидкости 70-80%, а вот когда мы уже забиты глиной, песком, и жидкости у нас 55%, ну, наступает дряхлость, и организм просто распадается. А что же делать? Ну, если у вас нет в доме фильтра обратного осмоса, лучше его поставить или покупать дистиллированную воду. Потому что именно фильтр обратного осмоса в современных квартирах дает очищенную воду. То есть аналог дистиллятора только дает большие объемы этой воды. То есть у каждого свои условия. Просто имейте в виду. На этом можно было бы закончить, но на самом деле мы только начинаем. Потому что когда мы убрали из воды все лишнее, у нас осталась чистая вода. Причем 71% поверхности Земли покрывает именно вода. То есть Землю надо было назвать водой. Еще и внутренний океан есть. Но вопрос в другом. Если мы посмотрим на формулу воды, которую дает нам наука, мы имеем 2 атома водорода, 1 кислорода. Но водород это основной элемент, из которого состоит все во Вселенной. И то же самое можно сказать про полезную водородную воду, потому что практика обогащения питьевой воды молекулярным водородом, исследования показали, что она особым действием воздействует на организм и способствует активному детоксу организма. Это было подтверждено снова еще в 2007 году. Удивительные восстановительные свойства водородной воды признаны мощнейшим антиоксидантом. Притом человечество уже много лет пользуется этими свойствами. Известны источники живой воды в окрестностях Лурда, Франция, в Мексике, Надана, Индия. И потребление этой водородной воды приводило к тому, что люди избавлялись от хронических болезней, вернулись к полноценной жизни. Ученые долго не могли установить, а в чем же суть. И эксперименты показали, что суть именно в большом количестве молекулярного водорода. То есть именно в живой воде, которую человечество использовало много сотен лет, нашли этот молекулярный водород. Это еще раз подтвердило исследование японских ученых, которые можно посмотреть у меня в телеграм-канале, как и исследования советских ученых, которые тоже изучали воду. И оказалось, что вот эта водородная ионизированная щелочная вода как бы лечит даже радиационное заражение. То есть человек фактически омолаживается, восстанавливаются клетки, а водород, самый мелкий газ, он везде проникает и позволяет восстановиться организму, провести его детоксикацию. Если проводить как бы электролиз воды с одновременным насыщением воды водородом, то есть получается создать уникальную субстанцию, которая отличается характеристиками повышенными отрицательного окислительного восстановительного потенциала. Но не поедем же мы все во Францию. Ну это не надо. Давно разработаны приборы, бытовые, надежные, которые активируют воду в пределах от минус 150 до минус 600, если надо и больше. Именно такой у меня в быту используется давным-давно. Я всем его рекомендую, потому что он
надежный, работает и позволяет получать живую воду, минус по ВВП-метру. А из-за малых размеров молекул водорода он способен быстро проникать через биологические мембраны и делать его эффективным очистителем организма. Поэтому в наше время живая водородная вода доступна каждому человеку и всей семье. Как это подтвердить? Опять же, в наше время существуют универсальные измерительные приборы, которые позволяют проверить все вышесказанное и увидеть, что вот этот окислительно-восстановительный потенциал при использовании приборов меняется с окислительного на восстановительный. Вы тоже ощущаете, что с возрастом или после сильных стрессов организм уже не восстанавливается за пару дней, как раньше. Знакомое чувство, когда простая простуда выбивает из колеи надолго, а сил становится все меньше. Я давно все понял. Ждать, пока иммунитет окончательно сдастся, не вариант. Его нужно поддерживать грамотно и по-настоящему. Именно поэтому я снова возвращаюсь к синтезиту иммуноактив. Я уже рассказывал, что это не просто очередная добавка с железом, это принципиально другой подход. Его основа – это особая синтезированная молекула, которая действует на причину слабости. Она помогает нашему собственному костному мозгу производить здоровые полноценные клетки крови. По сути, мы не подпитываем организм извне, а даем ему инструмент, чтобы он сам начал работать, как задумано природой. И сейчас у вас есть отличный шанс протестировать его на себе. Мы договорились о специальной скидкой на Озон, где вы можете заказать синтезит иммуноактив и быстро и с гарантией от официального поставщика. Ссылка на заказ ждет вас в описании под видео. А вот главный бонус. По промокоду Виктор30 вы получите 30% скидку на весь ассортимент синтезит. Но не тяните, промокод будет действовать только до конца декабря. Но еще один нюанс. Кроме водорода в воде есть кислород. Если без еды мы можем прожить дней 70, без воды 10 дней, так вот без дыхания мы можем прожить всего несколько минут. Поэтому можно сказать, что наша жизнь измеряется отрезками между первым вздохом и последним вздохом. И получается, что кислород – это сама жизнь. И это все не просто так. Кислород присутствует во всех живых клетках, только в раковых он отсутствует. Внимание! То есть по числу атомов в живой клетке кислород составляет четверть, но из-за того, что он тяжелый, 65% это сам кислород по весу каждой клетки. Именно это тоже установили советские ученые и ввели в советское время прием кислородных коктейлей. Они устраняют синдром хронической усталости, нормализуют сон, артериальное давление, усиливают работоспособность, универсально борются с вирусами, инфекциями. И еще много подобного. Да, в советское время нам давали подобные коктейли, если мы попадали в больницу, для общего восстановления. Но они подходят для любых возрастов практически. И как раз позволяют быть человеку здоровыми, потому что в атмосфере количество кислорода постоянно падает. Кроме кислорода есть его еще более лучшая форма, мощная, озон. Он эффективно убивает плесень, бактерии. Он очищает воздух, воду от микроорганизмов. Он используется для дезинфекции помещений, одежды, озонирования растворов. Применяется в медицине как внутренне, так и для контактного применения. Справа как раз озоновый генератор, который мне помогает справляться со всеми этими новыми вирусами, бактериями, которые постоянно нас атакуют, потому что озон – это в первую очередь быстрое лечение. Но после того, как лечение произошло, можно водородной водой быстро восстановиться. Вся сила живой воды у вас в квартире сегодня доступна. Ее просто надо применять. И как раз, когда была эпидемия известного этого банана фикуса, про который нельзя говорить, именно озоновый коктейль, озонирование воды помог решить эти проблемы. Ну а водородная вода помогла быстро восстановиться. Медицина знает об этом, знает прекрасно. Внутривенная озонотерапия известна медицине давным-давно, уже свыше 50 лет. Изначально они его использовали для лечения гнойных, простудных, вирусных заболеваний, при ожогах, повреждениях кожи, даже для остановки кровотечения. Он быстро расходится по организму, доставляет питательные вещества и воду в клетке. И потом, когда вас 2 раза в год будут атаковать новые вирусы, и вас привезут в больницу, вспомните про внутривенную озонотерапию. Потому что озон можно потреблять через систему питания и через внутреннюю часть вен.
Тем более, если легкие забиты. То есть универсальные методы лечения давно существуют, известны. А почему так сильно не распространены? Они очень дешевы. Перед вами как раз ссылка на интервью доктора медицинских наук, на тот момент заместителя и директора института анестезиологии, реаниматологии и трансфузиологии при Национальном медицинском исследовательском центре акушерства, гинекологии и перинатологии Татьяны Федоровой. И что же она там рассказывала? Всем рекомендую ознакомиться. Она рассказывала, как они применяли озонотерапию и лечили пациентов с этим бананофикусом, причем лечили и беременных, и детей, и стариков. И, о чудо, они все выздоравливают. Вы скажете, так почему же это повсеместно не используется? Каждому об этом не рассказывается. Почему у каждого в доме этого нет? Очень дешево и доступно. Вот в чем проблема. Вот и весь секрет. Напоминаю, озоновый слой также защищает всю нашу планету. Но он может защищать и вас в любых случаях нападения вирусов, бактерий. Даже если это будут сверхновые штаммы. Потому что озону все равно какую заразу уничтожить. А вот для живых клеток он как раз, распадаясь на кислород, отличное питание становится этих же клеток. На этом можно было бы закончить, но на самом деле нет. Потому что у меня была статья «Соль лечит все». Рекомендую ознакомиться, все ссылки будут в конечных заставках в описании под видео. И к этому вопросу надо вернуться. Вы скажете, а разве мы не боролись с минеральными солями? Нет, мы боролись с глиной, с песком и с другими компонентами, которые не участвуют в химических процессах нашего организма. Но если вода очищенная, то кроме полезности чистой воды, кроме полезности водородной воды, кислородной, озоновой, вступает в действие минеральных составов, потому что в пище нам не хватает минералов. И лечебные свойства минеральной воды с очень высокой минерализацией, тем более горячих источников, известны давно. Если вы хотите быть здоровыми и прожить долго, то лучше ездить не просто на море, а лучше ездить на горячие минеральные источники. Они помогут вам и выздороветь, и не болеть, либо избавиться от длительных болезней. В большинстве случаев. То есть понятно, что есть минерализация пригодного для постоянного питья. И есть те минеральные содержания солей, когда их очень много. Их можно использовать именно для ванн, купаний, душа и других ингаляций, например. И полосканий при заболеваниях носоглотки и верхних дыхательных путей. А ведь это ждет каждого из вас примерно дважды в год. А мы к этому, как всегда, не готовы. Также недавно в 64 километрах от Сиены, возле горячих источников, которые были священными для этрусков и для римлян, было найдено множество подношений. То есть горячие источники использовались для исцеления, а когда здоровье приходило в норму, дарили богам то, что вылечили. Понятно, не в натуральном виде, а в виде своих статуй, аватаров. И огромное количество этих статуй, монет было найдено именно в качестве подношений за то, что их излечили горячие источники. И в наше время об этом пора вспомнить, а не просто ездить на море. Оно соленое, но оно не всегда горячее, и минерализация в нем не всегда настолько большая и лечебная. Плюс, какие же бывают минеральные воды? Столовые, которые можно применять каждый день. Лечебно-столовые. Как раз там концентрация минералов 1 грамм и до 10 грамм на дециметр. Да, понятно, что состав у каждой воды разный. Эти минералы надо подбирать. Но это нужно сделать, потому что вам с этим жить. И эти минеральные воды, которые нужно использовать, они тоже помогут вам не болеть. Либо наладить нормальную работу системы организма в домашних условиях. Да, есть минеральные воды с низким pH, они хорошо подходят для приема с едой, сразу после еды. А если у минеральной воды большой pH, значит она хорошо подходит для того, чтобы пить отдельно от питания или перед питанием, например. А лечебные воды, где минерализация 10 грамм на дециметр кубический и более, то они как раз подходят для вот этих горячих ванн. Притом, вы знаете, что индустрия воды с каждым годом все увеличивается, чистой питьевой и качественной воды все меньше и меньше, поэтому лучше это решить
вопрос самому в домашних условиях. Сэкономите время, деньги, ну и так как вода нам нужна ежедневно, еще и здоровье, и продлите свое долголетие. А опять же, универсальные приборы контроля, которые сейчас доступны, как, например, этот прибор 5 в одном, там, где есть ТДС метр, это наличие примесей как раз в воде, ЕС, это электропроводимость воды, ну и pH, который показывает, чего больше в воде, компонентов, которые делают ее кислотной или щелочной. Повторяю, низкая кислотность, если там правильный минеральный состав, который можно прочитать на этикетке, это неплохо. Это можно использовать воду во время еды и после 2 часов после еды. Это даже улучшит пищеварение. Если же pH там высокий, то есть 5, 6 и больше, значит это вода, которая подходит для применения за полчаса до еды, либо через 3 часа после еды. Она поможет как раз крови лучше насыщаться и работать. Вот и вся секретная технология воды, доступная нам каждый день. Но в нашем мире количество одаренных каждый день растет. И многие утверждают, зачем же нам эта соль, зачем же нам эти минералы. Давайте откажемся. Но если вы откажетесь, не будете потреблять 5-10 грамм нужных минералов, то получите упадок сил, нервные заболевания, проблемы с пищеварением, хрупкость костей, отсутствие аппетита и, наконец, летальный исход. Потому что при недостатке солей, которые, внимание, еще усваиваются из питания, либо как бы воды и еды, организм начнет их вынимать из костей, мышц, и в итоге это приведет к разрушению организма. Плюс понятно, что давление это создается внутри организма не только ионами соли, но там участвуют и глюкоза, и белки, почему мы любим как бы сладкое, вкусное. Это показывает, что мы страдаем от недостатка каких-то элементов. Казалось бы, ну так может из питания возьмем все эти элементы, но нет. В природе, к сожалению, количество правильных и усвояемых нами минералов постоянно падает. Почему всех животных даже в лесу подкармливать специально солью? Иначе они будут болеть. Для того, чтобы понять, почему в наше время такое огромное количество проблем с давлением, рекомендую ознакомиться с статьей «Атмосферное давление и соль. Свидетельство катастроф». Почему это важно? Потому что авторы утверждают и доказывают, что раньше атмосферное давление, грубо говоря, было равно единице. Этот эксперимент справа синенькая стрелочка. И внутреннее и внешнее атмосферное давление находились в норме. Потом атмосферное давление резко упало как минимум в 2 раза. Это вторая картинка справа. И получился какой эффект? Внутреннее давление клеток человека осталось высоким, а внешнее атмосферное давление в разы упало. Из-за этого внутреннее давление клеток их просто разрывает. Так что же нужно сделать, чтобы уравновесить внутреннее давление в клетках человека и внешнее атмосферное давление? Посолить. Соль уберет лишнюю жидкость из клеток и восстановится как бы давление осмотическое. Осмотический насос начнет работать нормально, и внутреннее давление не будет разрывать наши клетки изнутри. Исследования показывают, что мы живем действительно в давлении, которое упало минимум в 1,5 раза меньше, чем было раньше. А если посмотреть на давление плазмы крови, цельной крови, спинномозговой жидкости, посмотреть пузырьки воздуха, которые сохранились в древних кусках янтаря, то получается, что раньше давление было примерно 8 атмосфер. То есть 8 раз больше, чем мы живем сегодня. Вы скажете, зачем это нужно? Ну, современные исследования показывают, что если поселить пациента в барокамеру, там поднять ему давление хотя бы в 2 раза и дать подышать кислородом от 33% и выше, 33% кислорода это нормальное содержание кислорода в атмосфере прошлого, то оказывается пациент будет просто дольше жить. То есть теломеры увеличиваются на 20%, достигая длины, которая была 25 лет назад, если вы используете хотя бы 90 минут в день эту барокамеру. А там увеличенное давление примерно в 2 раза и больше уровень кислорода. Это позволяет избавиться от старых разрушившихся клеток, что позволяет включить процесс регенерации новых здоровых клеток. Поэтому
С одной стороны, нужно вспоминать, что мы люди, и работать над восстановлением атмосферы Земли, а с другой стороны, пока это произойдет, нужно пользоваться барокамерами, потому что еще один универсальный способ использовать как бы силу и воды, и кислорода, из которого она состоит, для того, чтобы нормально заработал наш организм. И мы естественным способом прошли омоложение. Вот вы, в принципе, и все секреты воды. Да, характеристик воды еще очень много, но начинать надо с силы чистой воды, использовать водород активный, кислород, потом добавлять или находить правильные минералы для этой воды. Потом надо структурировать воду с силой слова, либо силой звука, при помощи той же классической музыки. И все это позволит получить баланс воды, потому что pH это как раз баланс всех компонентов воды, которая делает ее либо кислотной, либо щелочной. Это все нужно в разных случаях. Низкая кислотность нужна нам для применения при питании, например, а высокая кислотность отдельно от питания. Поэтому идеальная формула воды теперь вам практически известна, где и что применять и как. И поэтому теперь это нужно просто использовать, потому что все, что используется, оно распространяется, люди становятся об этом более осведомлены, соответственно, живут дольше и меньше болеют. Ну, помните, повторение мать учения, но информация с первого раза никогда не усваивается. Смотрите видео столько раз, сколько нужно. Все ссылки на использованные материалы в описании под видео, кнопочку еще нажмите, все откроется. Либо смотрите в конечных заставках к видео. Ну, не превращайтесь в четвертую обезьяну нашего времени, которая просто уткнулась в гаджет, ничего не видит и ничего не слышит. Напишите свой комментарий, поставьте лайк, подпишитесь на канал, поделитесь видео в социальных сетях, для того, чтобы здравомыслия стало больше, новые исследователи подключились к этому направлению, ну, больше информации на канале и в конечных заставках к видео. Также переходите на мой сайт, ссылка есть в первом закрепленном комментарии под каждым видео. Там размещены мои статьи, в том числе и запрещенные на других платформах. Плюс там же существует и магазин. Магазин существует для тех, кто хочет и может поддержать мою деятельность, для того, чтобы я ее и продолжал. Я же смогу вам содействовать в том, чтобы вы узнали свое предназначение по дате рождения, либо освоили силу живой воды, проводили измерения, которые помогут понимать, что вы едите, что пьете. Плюс получили лучшие натуральные витамины, именно Иван-чай. Плюс, опять же, сила живой воды – это водород и озон. Именно эти две структуры воды помогают нам сохранить здоровье и вылечиться от любых болезней, потому что они универсальны, подходят как одному человеку, как и всем членам семьи. И один раз купленные не требуют других расходников. Плюс, например, детектор электромагнитного излучения. Мы все живем в городах, а там огромное количество электромагнитных полей. И имея эти простые измерительные приборы, вы сможете не попадать под их влияние, а значит будете меньше болеть и дольше просто проживете без лекарств.